В этом выпуске посмотрим на моторную надувную лодку Urex 3000 Kiel. Длина ее составляет 300 см, ширина 150 см, диаметр борта 42 см, внутреннее пространство 205 на 66 см, сиденья передвижные, грузоподъемность 450 кг, вместимость 2 человека, масса в комплекте 38 кг, плотность ткани 850 грамм на квадратный метр, киль есть. В комплектацию входят 2 сумки для транспортировки, ножной насос на 5 литров, ремкомплект, в который входят кусочки ткани и клей, переходник под клапан, паспорт на лодку, 2 разборных алюминиевых весла длиной 1,80 см, фанерная слань со шпрофилем и стрингерами, 2 сиденья из влагостойкой фанеры. На носу лодки установлена ручка с намоткой, ниже рым-кольцо. По периметру лодки установлен привальный брус с волноотбойником. Лодка имеет опущенный конус баллонов для выхода на глиссер. Дно усиливается привалом по килю, а также дополнительный слой ПВХ для усиления нижней части баллонов. Швы внутренние и внешние склеиваются методом встык. Спасибо вам за просмотр, подписывайтесь на наш канал, с вами был как всегда интернет-магазин лодки Деда Мазая. Комментируйте видео, задавайте свои вопросы, ставьте лайки, до новых встреч, пока!